Да, привет-привет. Привет, как дела там, слайд? Да ничего, пока здесь поселились. Будем да. жаловаться на всех. Ну в смысле, надо грамотно только жаловаться. Да, ну это понятное дело. Да нас здесь человек, вот я же говорю, все, кто здесь, вот это все собираются 26-го вообще валить. Да, Слайд, это, это же глупо. А, а не глупо, это что это мы прямо здесь? Это прямой сраба, если валить. С чего вдруг? Эй, вот, я... давай, вот давай, объясни мне, с чего вдруг? Я тебе сразу обосную, почему вот, значит, нет. вы встаете 26-го, собираетесь варить. На основании того, что нас поставили на передок без ничего. Это же не передок еще вы стоите. Ведь нас поставили на передок, мы оттуда ушли. Ой, я это даже нет. больше хочу сказать. С нами уйдет еще комбат и кто там был, полковник штаба. То есть вот. это идет с подачи юристов? Да, то есть те, которые говорят именно по законам, все вот... По уставу, по законам, по всему. Да, да, да. То есть и на передовую должно быть обмунирование. Должно быть то-то, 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 то-то. Конечно, нам ничего этого передовая. не предоставляют. У нас, я тебе хочу сказать, у нас здесь есть мосинки у снайперов. А, это снайперские винтовки, короче. Мосинки 43-го года. На них русские смотрят типа, а зачем это нам? М -м. Зачем это вам? Типа, это же музейные ну, экспонаты. Смеются с нас Знаешь, как нас называют? Ага. Святые. Ага. Мы спрашиваем, почему святые? Они говорят, ну как это, вы ходите без обмундирования, без каски без ничего. Говорят, вы просто святые. Ага. Понятно. Чеченцы называют мясом. То есть поэтому нафиг ага. оно нам... Нафиг оно нам надо такое счастье. Ну да. То есть, ну это, ну, это например, надо работ делать и в рамках закона. И здесь я тебе обосную, что это не дезертирство. Потому что мы здесь вообще не должны быть на территории. Должны, не должны. Мы нас везли сюда. Мы пересекли пошла. границу. Мы пересекли границу, как груз вместе. То есть У -у -у -у. нас здесь даже нету. Просто-напросто. Нас здесь нету. То есть, поэтому <с здесь вот скажут, что ты дезертир, иди ты нафиг. Меня здесь нет. Докажи обратно. Ну, мы же да. типа мы же типа добровольца, когда на самом деле нету. То есть добровольно принудительно. С Харькова 400 человек отпустили а. В увольнительное, Они приехали. Только открываются дверь поезда, и они все врастуют. Uh -huh. Все кто куда-то замышились, чтобы их никуда дальше не отправляли. Потому что говорят, то же самое. Ну, на Харькове там было еще и пожестче, чем у нас. Но там вот один знакомый, мой знакомый, здесь двоюродный брат, получается, одного из моего взвода. Он там uh -huh. приехал вообще как не от мира сего, То есть он этот как не знаем, короче, он контужен или нет. Ну, скорее всего, да. Вот. Но он там вообще именно такой, что. Да, мама сидит и говорит, что блин, вообще он как сумасшедший. То есть просто угу. что-то там говорит, несу то есть и ведет угу. себя так, и внезапно угу. вот эти вспышки гнева. Да. да, как оно будет дальше, это не Ну надо здесь. все хорошо здесь Ну да. конечно. Чтобы это не было. Не, ну идти, понимаешь, вот нам блин на автомат, который э, не стреляет, и штык нож. Его угу. вот тебе стоит на территории сказали вот ваша копы живите теперь здесь Окопы размером по высоте вот по колено мы говорим давайте нам инструменты лопаты для оборудования вот это вот все подряд то есть не вопрос мы сделаем то есть мы уже на опыте мы это уже ну проходили вот они а, -а, -а. А, -а, а нет это а ничего вот а -а -а. вручную ясно а у вас эти операции тоже через крым же. через крым да то есть не, ну что, все пойдут, и я пойду, что я левый, что ли. Все ну, хорошо, обдумывайте только перед тем, как что-то. Да ну это само собой разумеется. Ну я же на связи буду буду говорить, если что. Хорошо, хорошо, все. Угу. Все, давай. давай, давай, пока, ну, пока. Да.